Вітаю! в ефірі із життя. Мене звати Євген Трофімов і сьогодні у гості до нас завітав автор та виконавець власних пісень, один із співавторів блогу «Guitarin.ru» Віталій Кам'яніченко. Я тебе радий вітати у нас в програмі. Взагалі, як життя як добирався сюди. А, ну, добирався на таксі, тому що тому, що опаздував. Вот. Жажить нормальна, потихеньку творім, вот, що то питаємося Да. А, ну, відомо, що ти у нас пишеш музику, ти у нас виконуєш, ти у нас а, грав декілька А Зараз ти у нас є співатор сайту гітарімиру. Взагалі може декілька слів, що це за проект у тебе йде, з ким ти працюєш? Ну, працюємо ми місті з Женією Соколовим. це гітарист групи Ранариді Бунда. Ну, крім всього прошого ми хороші друзі і кумав'я. Буквально сьогодні. день рождения у его дочки Маши и когда я являюсь ее крестником крестным крестным Машем вот и ну пользуясь случаем поздравляю Машу с днем рождения счастья тебе и здоровья вот ну а что касается творчества то ну вот мы делаем такие разборы песен известных рок и не очень известных рок песен из русского рока ну и показываем, грубо говоря, как как их играть, угу. вот. ну если кому интересно, можно зайти посмотреть то есть суть. ну взагалі, уже, скільки проект тривает и. Э, в мае будет два года два гитарину, роки. да, то есть это как мы выложили первый пост 15 мая э, будет два года. ну и тенденция взрослые. ну да, конечно это уже там по порядка трех миллионов просмотров роликов на YouTube и ну, то есть так по полторы ну, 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 больше двух тысяч посещений в день на блоге ну то есть люди интересуются заходят скажем так даже узнают а, власне, я нещодавно заходил на сайт Гитарин.ру, я бачу, там вы записали программу из зиркою участником фронтменом ведь гурту 7 как да. а, це у вас так трапилось, как вы застрелились? Ну, на самом деле это уже не первый наш опыт в этом плане, то есть у нас был и Миша Семенов фронтмен группы Декабрь и фронтмен группы Бригадный подряд, Толик Скляренко, вот, а с Иваном Демьяном мы Просто побывали у него на концерте, ну и мы хорошо знакомы с организатором киевских концертов Антоном Шараповым, он тоже был у нас на блоге и пел, вот. -э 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 ну и как бы так познакомство. Познакомство. Да, ну мы познакомились, как бы предложили, то есть они были не против, при, -при приехали, мы записали. На ты сейчас они пребывали в Киеве, так? Да, они... Ну, Иван рассказывал интересную историю. Он, как правило, когда приезжает в Киев, он остается здесь на некоторое время, потому что у него были проблемы со спиной, он прыгал с парашюта и сломал хребет, то есть в прямом смысле этого слова. И потом очень долго восстанавливался. И приехал как-то как в Киев, он попал в какую-то купель, не помню точно, как называется, покупался там или как это называется. И после этого ему стало намного лучше, он снял корсет, в котором он ходил там очень долго. И после этого он каждый раз, когда приезжает в Киев, он э, в эту купель обязательно окунается. Зрозумела, интересная такая история. Да. А, чипануешь ты че надали ты еще надалее запрошивать зерок, до слова Богу? Э, да, конечно. Мы всегда стараемся кого-то выцепить как-то кому-то написать не всегда у всех получается потому что как правило очень плотный график у этих людей которые приезжают в, Ки в Киев вот то есть они как правило отыгрывают концертом и едут уже после уставшей в гостиницу и утром уезжают то есть очень сложно найти время им хотя очень многие не против и для нас например было очень приятно что ну тот же Иван, тот же ж, Толик или Миша Семенов, который уже не раз заезжал к нам. Вот, то есть они без проблем соглашаются, и если у них есть время, они приезжают. Угу. Раньше до создания блога Руд ты играл э, в декольких гуртах, так? А потом начал ты, сам выполнять свои песни, так? Сам играешь, сам выполняешь. Сейчас ты продолжаешь так же танцевать, или с кем-то? сейчас у нас, сейчас мы выступаем, ну, если про офлайн нашу жизнь говорить, да, музыкальную, то мы выступаем как проект Гитарин.ру вдвоем с Женькой на акустиках, периодически на всяких мероприятиях участвуем, и в Борисполе в том числе, и в Киеве. Вот. Естественно, пишу песни, то есть сейчас вот буквально можно сказать такой творческий прорыв случился уже за последний год порядка шести песен написалось при том что за последние это предыдущие там шесть лет наверное такое же количество ну то есть гораздо все веселее пошло вот как-то творче... творческие когда творческий человек реализуется да как у меня вот происходит с гитарином то оно и и творчество она прет из себя и в принципе вот последним годом ушедшим я доволен, то есть, в принципе, отлично все. все. Как было. взагалі от, народилася идея, чтобы створити власний блог, чтобы взагалі взять в руки гитару? мы начнем с этого. Ну, это, это две полярно разные, как бы, как, не, не то, что полярно разные, по периодичности времени, то есть я сначала взял в руки гитару, да, а потом лет через 18 сделал блог, понимаешь, то есть не совсем, не совсем в одно время все случилось. Но оно, в принципе, так и получилось, я считаю, что все, все что не происходит в жизни, оно происходит с какой-то целью. Вот. И если я, например, взял в, руку гитар, в руки гитару, не знаю, там 14-15 лет, вот, то, естественно, я даже не знал, что такое интернет, да, и вообще, что я буду делать. То есть мне, мне тогда хотелось просто научиться играть там нравится девочкам там и все такое вот ну пацанам точно нравилось как я играл вот потому что я почему-то сразу взял такую стезю вот сектор газа там русский рок вот такие вот вещи то есть это более такая мужская музыка вот ну а уже потом я начал как бы заниматься всякими другими вещами, то есть, например, пробовал там делать свое видео, да, пробовал э, продвигать, создавать сайты, вот, и потом в конце концов вот порядка, он герой вашей передачи идет одной из Валентин, да, э... Э... так чем я, вот потом уже начал продвигать сайты. Э создавать сайты. И все это потом в конце концов объединилось, вот вылилось в такой проект, где мне пригодилось в принципе все, что я в жизни знал, умел и чему я научился. Ну вот, в принципе. Ну, в Загре там на Далее проекты, окрумпих Че уже есть. Ну, у нас это дилемма постоянная, потому что мы, мы думаем сейчас, как это все дело, ну то есть идей, конечно, много, идей куча. хочется еще сделать. Да, но мы думаем, как это делать? Это делать в рамках этого проекта или все-таки создавать как бы параллельные проекты? Mm. Вот. ну пока пока мы останавливаемся на том, что нам надо расширять, то есть довести до ума то, что у нас сейчас есть, вот и и ну и постепенно расширяться до каких-то там, ну, то есть время покажет. Я не думаю, что ну, не знаю. Время покажет. Ну, ты у нас все-таки а, давно занимаешься рок-музыкой, так, да? и уже сотни раз сегодня повторяю еще три раза в гуртах. Да. Взагалі, ты можешь какую-то дать какую характеристику, возможно, бориспольской Борис молоди, которая занимается так же сейчас рок-музыкой? Чи вот втратилась та золота серединка, такая вот дружная семья, компания? Вот. Самый рокеров. Раньше я помню, я возбирались там одному из закладил, там постоянно сговорил какие концерты, сами для себя играл и разважал. как сейчас? Ну, не трудно говорить о том, как, как идет, как э, у современной молодежи именно. Да, я не уже, наверное, вот наше поколение э, рок-музыкантов Бориспольских это уже не совсем молодежь. То есть там уже там ребята и за 40 есть, mm -hmm. да. Вот. То есть э, в принципе, мы там продолжаем что-то делать, то есть концерты проходят и довольно регулярно, вот. Но на самом деле молодежь, как, как по мне, вот, эта, которая сейчас занимается рок-музыкой, я их не вижу, не слышу, вот, честно. То есть, мне кажется, они могли бы как бы активно, активнее себя вести, вот, какие-то концерты организовывать. Мне, честно, мне очень интересно и хотелось бы сходить на какой-то концерт в Борисполе, к которому я бы не имел никакого отношения. Понимаешь, просто вот так вот увидеть афишу, вот, там, например, вот где-то там, вот в аэромоле там, или, я не знаю, какой-то концерт рок-концерт, и вот выступают борисовские группы, которых, кстати, которые есть, кстати, но почему-то они нигде не это самое. То есть задают мне вот постоянно молодые, вот так, как, так называемые, как ты, как ты говоришь, музыканты или молодежь, которая занимается рок-музыкой, мне задают концерт. А вот когда концерт, когда вопросы задают, когда концерт, когда то все, когда... Как, вот сделайте что-то, сделайте что-то. А я говорю, почему вы не делаете? Давайте что-то делайте. Как я помню, когда мы начинали, мы вообще, извините, из, из ничего там делали какие-то концерты. То есть нам всегда хотелось играть. Мы просто выносили аппаратуру на улицу, возле мастерской ставили, и что-то играли, играли. Играли плохо, играли, может быть, как-то некачественно, как сейчас выражаться, выражаются. Но, но, делали. но а мы делали. Мы создавали думаю, движение. Ну а взагалі зараз как частных власне, сам своему силами, а мы с друзьями. Очень, ну, я сам, не, я сам не организовываю, то есть у нас сейчас больше занимается Денис э, Лынник, да, он, он, в принципе, участвует и в проекте Гитарин Руд», он нам помогает Женька, и готовить посты, э, ну, и как бы вообще с, с самим, самим проектом заниматься. Вот. Ну, и параллельно он занимается организацией концертов, концертов в, в клубе Найтроуд, Road, который на, возле Комсомольского озера. И он как бы это делает часто, то есть каждую неделю, два раза в неделю кто-то там постоянно выступает. Вот лично я уже немножко отошел от этих дел, потому что все-таки решил заняться больше гитарином. Вот и если говорить о организации каких-то концертов, то, скорее всего, это было это было на день рождения гитарина почти год назад. Ну и приезжал еще немецкая Група шаріцями організовували на них концерт. Борисовской группой група інша. Ну і то, взагалі, вже не так часто це все А Я нагадую, що спонсор нашої програми є Мережа Таярин Сімзерний, що розміщується у торгово-розважальному комплексі Аеромол на другому поверсі. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, а чи не планувати, наприклад, зайнятися? творчестью а, вам можно про что уход и на радио на телебачення ездить за концертами ну на самом деле специфическое творчество у меня да то есть если, если в принципе по общему по, по большому счету брать то я в принципе так и делаю то есть сайт гитарин Ру, он как бы продвигает и мое творчество потому что вот, вот буквально на днях у нас появится еще одна песня из нашего творчества которую мы там опубликуем вот э, то есть пока пока это будет идти такими темпами а там и ну как если будут какие-то предложения вот, э, на самом деле мы я просто в один момент для себя решил что надо заниматься тем чем тебе нравится вот, э, Ездить, э, это, конечно, хорошо, это мечта, там поехать в затяжные гастроли, да, вот и все такое. Но э, ну, способ, естественным вариантом это не происходит. То есть, возможно, для этого нужно какое-то еще время. То есть я, я, не, я не тороплюсь, я не гоню лошадей, то есть я занимаюсь тем, что мне нравится. И всем бы рекомендовал так, так, так поступать. А как твоя семья остается без твоих занятий? Отлично, отлично. Они все поддерживают, э, все периодически э, ходят на наши концерты. Ну, то есть все, все не, отлично. Не Нет, конечно. Ну нет, зразумею. Ну тогда я на останок хотелось бы тебе попроще. Ты можешь на вот бегелька слив для молодежи бориспиской. Что ты можешь обожать? Не самый музыкант там, и какие-то Не об рок. рока. Что ты можешь обожать? Да что? в себя, верить в себя. То есть и заниматься, вот как я уже говорил, заниматься тем, что тебе в кайф. Вот это, это очень важно. Очень многие останавливаются там перед каким-то там. Труд перед какими-то трудностями, там, безденежьем там, или еще что-то. Вот, то э, на самом деле, из, из любой ситуации есть выход, его просто надо поискать. Вот, и всегда можно добиться того, чего ты хочешь. Вот, и, и все еще впереди. Я думаю, что все, все кто чего-то пытается, все, кто что-то делает для того, чтобы добиться чего-то, все, это, все этого добьются. Надо только делать. Цінні слова, дякую тобі за інформацію. Таку а я хочу нагадати, що сьогодні до нас у програму завітав автор та виконавець власних пісень. Один із співвласників блогу вітарін.ру Віталій Кирилівченко. Це була програма Лайф і життя. Мене звати Євген Трафімов. Зустрінемось за тиждень. На все добре. Take my tears, and that's not nearly all. Change love, change